Всем здравствуйте! Расскажу, как заменить вентилятор системы охлаждения ВАЗ-2110. 11-12 модель. Все ставить там аналогичное. Вот, точно такой же вентилятор. Вот он имеет 4 лопасти. Имеет вот такую контактную колодку, 2 контакта. Так, здесь у нас получается радиатор стоит без вентилятора. Старый вентилятор, вышедший из строя, мы уже сняли. Вот. Что касается крепежа, крепится он вот на 4 основные точки. Вот раз шпилька, сверху еще одна шпилька. И вот тут, возможно, неплохо видно, конечно. Вот 2 шпильки. Ну, вернее, 2 болта закручиваются. И 2 шпильки. Я вам показал. Все ставится на свое место, вот, и закручивается. Тут, я думаю, уже рассказывать вам не буду. Вот. Становится он идеально на это место. Проблем по замене вентилятора возникнуть в целом ни у кого не должно. Всем спасибо, ставьте лайки.